махал. Что если топить хорошими дровами, то они не засаживаются, вообще ничего не становится. Хорошие дрова это лиственные. Да, лиственные. То есть хорошие это не обязательно береза. Вот. Хорошие это там осина, ольха нормально, да. Просто береза больше жару дает. Вот. Ольха нормально. Ну как бы. Если можно там с березкой ее в перемешку, вообще тогда и жарко, и... А береза дороже, да? Да, береза дороже.